Сәлем оқушым! Сегодняшняя тема у нас септик жалғау, падежи. В казахском языке есть 7 видов падежей. Первое это у нас атау септик, именительный, элек септик, родительный, парас септик, дательно-направительный, табас септик, винительный, жатас септик, это у нас местный падеж, шығыс септик, исходной падеж, и седьмой көмектес септик, творительный падеж. И сегодня мы с вами пройдем элек септик. Элек септик отвечает на вопросы как кімнің, ненің. Если слово вопрос кімнің переводится как кого, чей, чья, чье, ненің переводится как чего. Смотрите, элек септик у нас словосочетание всегда идет в паре с тәуелдік жалғау. Если первому слову добавляется элек септик, кому принадлежит, да? Кого, чего, а второму слову добавляется тәуелдік жалғау. Какой предмет именно принадлежит ей? Теперь рассмотрим окончание. В элек септикте есть 6 видов окончаний. Это дын-дын, тын-тын, нын-нын. Дын-дын добавляется, если слова заканчиваются на такие буквы, как и, ю гласные, и сонарные буквы л, р, у, қысқа и звонкие два звука ж, з. После этих звуков добавляется окончание дын-дын. Также не забываем, если последний слог у нас твердый, добавляется окончание дын, твердое окончание. Если последний слог мягкое, добавляется мягкое окончание дын. Теперь рассмотрим окончание тын-тын. Тын-тын добавляется, если слова заканчиваются на букву катан, глухие, это буквы как к, х, п, с, также и так далее, ш, щ, ф. И звонкие буквы Б, В, Г, Д. После этих звуков добавляется окончание тын-тын. Также, если твердый слог, твердое окончание, мягкий слог, мягкое окончание. Теперь окончание нын-нын. Нын-нын добавляется после, кроме гласной и ю, дауысты дыбыстырға. Гласные звуки добавляются, кроме и ю. Дальше сонарные буквы М, Н, Н. После них добавляется окончание нын-нын. Также, если к слову добавлено уже тәуелдік жалғау, после третьего лица тәуелдік жалғау мы добавляем окончание нын-нын. Также рассмотрим, если последний слог у нас твердое окончание, последний слог мягкое окончание добавляем. Теперь рассмотрим примеры. Например, Асқардың анасы, мама Асқара. Слово Асқар, кого, добавляем элек септик. Кто, анасы, добавляем тәуелдік жалғау. Дальше. Үйдің есігі, дверь дома. На слово дом, чего, ненің, мы добавляем элек септик. Несі, есігі, добавляем тәуелдік жалғау. Так, смотрите. Слово «аскар» у нас заканчивается на твердый слог, поэтому добавляется окончание твердый. И также смотрим на последнюю букву «р» сонарной. После «р» мы добавляем окончание «дын». Теперь «үйдің» у нас слог мягкое, также заканчивается на букву «и», добавляется окончание «дын» и мягкое окончание «үйдің». «Үйдің есігі». Дальше «қыздың көйлегі». Смотрим на слог. Она у нас твердая и заканчивается на букву З. Добавляется окончание дын и твердое окончание. Қыздың көйлегі. Также слово аюдың балы. Мед медведя. На слово, смотрим на слово, она у нас твердый слог и заканчивается на букву Ю. Добавляется окончание дын и твердое окончание. Аюдың. Теперь дальше. Сыныптың есігі, дверь класса. Смотрим на слово. Последний слог у нас твердое. Заканчивается на букву катан, глухие. Добавляется окончание тын. Твердое окончание. Смотрите, я также говорила, что твердые, что глухие звуки притягивают к себе глухие окончания. П у нас глухая, окончание Т начинается с глухого звука. Дальше. Мектептің терезесі. Окно школы.
Смотрим на последний слог. Она у нас мягкая, заканчивается на букву П. Добавляется окончание мягкое тен. Мектептен терезесі. Дальше. Алманын үйі. Дом, алма. Вот на слово смотрим. Заканчивается на твердое окончание. Также на гласное. Дауста. Добавляется окончание нын и твердое окончание. Алманын үйі. Дальше. Әженің көйлегі. Платье бабушки. Смотрим на слово. Последний слог у нас мягкое. Да, и заканчивается на гласное. Добавляется окончание нын, мягкое. Әженің көйлегі. Дальше. Оның үйінің есігі. Смотрите. Сперва его, дверь его дома. Сперва смотрим на слово «үй». Мы добавляем тәуелдік жалғау. Потому что чей дом? Его дом. Видите? Добавляем тәуелдік жалғау. Потом уже после третьего лица тәуелдік жалғау мы добавляем окончание «нын». Дальше смотрим на последний слог. Да? У нас мягкое. Добавляем мягкое окончание. Оның үйінің есігі. Дверь его дома. Так, надеюсь, вам было понятно. Поставьте лайк, также запишите в комментариях, какую тему вам еще объяснить. Сау бол,